хочу сказать другое. Я здесь нахожусь, потому что я по зону сердца своего. Я ни в кого не верю, и в принципе для меня нет авторитета на сегодняшний день. Потому что я себя создал сам. Почему я здесь сейчас? Потому что я чувствую внутренним чутьем, что мы можем сейчас изменить. И поэтому каждый выбор у каждого из вас должен будет происходить своим собственным внутренним видением. Вот каждый сделайте себе за руку. Каждый делает для себя в первую очередь. Рядом